Доброго дня, і вітаю всіх глядачів нашої програми. Запрошую вас до світу краси і здоров'я. Зелена планета. Очікує вас. В нашій студії сьогодні директор мережі Фітоптек Світ Здоров'я Марина Вітальна Сущенко. Доброго дня. Добрий день. Я хочу сказати, що весна вже у самому розпалі, ну практично середина весни. І ми зустрічаємо світле Христове воскресіння, готуємося до справжнього тепла, готуємося до літа. І останніми роками у нас якось так буває, що весни практично ми не відчуваємо. Я маю на увазі за погодними такими прикметами. У нас зима, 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 зима. І потім якась тиждень другий і вже літо. Тим не менш, весна це час, коли організм наш починає відновлюватися, коли організм прокидається після зимової спячки, можна так сказати, я думаю, і починає розпочинається якесь нове життя. І нам теж хочеться брати у цьому участь, але, на жаль, так буває, що вік дається взнаки, і ми весну відчуваємо по таких прикметах: десь закрутила коліна, як бабушки кажуть, десь щось пина заболіла і все таке інше. Тож сьогодні будемо говорити про очищення суставів. Про виведення солей із е, організму, про те, як насправді його підготувати для того, щоб відчувати весну і почуватися здоровим і впевненим, і в контексті всього, що відбувається. Кстати, более, наверное, еще весной у нас увеличиваются как раз в различные нагрузки да, всевозможные, на да. наш как раз опорно-двигательный аппарат. Потому что зимой, особенно если мы касается дачников, не были в состоянии да. спячки или проверки своих участка вот как раз сейчас очень активно и на первый план выходит обострение различных заболеваний в том числе конечно же как раз заболеваний суставов поэтому взяли такую тему наверное мы весьма весьма актуально и довольно таки вовремя здесь мне вспомнился пока вы говорили анекдот когда приходит к пациент к врачу и говорит Доктор, я не могу понять. Говорит, у меня рука, она не сгибается, я ничего не могу нести, не могу поднять. Что же происходит? Доктор говорит, ну что же вы хотите, у вас же возраст, говорит, извините, так моей правой руке столько же лет, сколько и моей левой руке. Почему тогда с левой рукой у меня все в порядке? К По сожалению, у нас очень часто и очень многие сворачивают себе, придумывают какие-то отговорки, что это возраст, что это нагрузки, что я там целый день на ногах или еще что-то. Вообще на самом деле полноценное, хорошее здоровье у человека, когда у него нигде ничего не будет болит не ущемляет и нет какого-то чувства дискомфорта особенно дискомфорта составного к сожалению составные проблемы уже даже в таком хроническом варианте у, пяти, у каждого пятого взрослого к сожалению наверное начиная с детских Лет сейчас очень часто, мы знаем, что обостряется тот же детский и сколиоз, и остеохондроз. И здесь прежде всего, чем бы мы ни лечили, что бы мы ни делали для своих суставов, для своих костей, для своих связок, сухожилий. Прежде всего, на первый план всегда выходит это умеренная физическая нагрузка, без определенной. Именно или да, именно умеренная, то есть без тяжести, без того, что вдруг мы решили заняться своим организмом, и мы вдруг вышли и побежали. Далеко, мы не, это не, не здраво Это мы ненадолго. Сейчас, это ненадолго, да. При, дай Бог, чтобы прибежали обратно, как говорится. Здесь сейчас нам на помощь может прийти тот же интернет. Есть замечательные различные суставные гимнастики. Если кому-то или дорого, или нет возможности, времени ходить в какие-то определенные центры. Опять-таки... Заниматься можно в домашних условиях. Я говорю не только, наверное зрителям, но ну и сама себе, я, по большому счету, потому что тоже чаще всего... Мы ждем, пока жареный петух не клюнет, потом мы уже начинаем. Здесь э, отличные комплексы, можно постараться поискать, что больше подходит вам и по возрасту, и по музыке. И достаточно все-таки есть у нас место в наших квартирах, домах, где мы можем поставить себе или в записи, или попросить... Э, там, детей внуков, чтобы нам нашли, помогли, поискали, дали возможность просмотреть и заниматься. Прежде всего, это умеренная физическая нагрузка, и без этого любыми препаратами, любыми натуральными, химическими, гормональными, мы только замыливаем, скажем так, проблему свою, и мы mm -hmm. ее откладываем на потом. Единственное, что это откладывание на потом обычно у нас очень проблематично, очень дорого, и плюс, особенно если мы говорим о сильных обезболивающих препаратах, еще и с большим, большим количеством как раз различных Побочных эффектах, то, что мы знаем, что если uh -huh. приходит человек, который очень долго пил что-то противовоспалительное суставное, следующая проблема, с которой он пойдет, и к следующему врачу, который он пойдет, это будет уже гастроэнтеролог, потому что очень большая нагрузка как раз именно uh -huh. на желудочно-кишечный тракт. Если мы будем говорить о натуральных препаратах, мы их разделим на две части, чтобы нам выпить в вовнутрь, и чтобы нам намазать сверху, для того, чтобы снять и обезболить. Из препаратов, которые мы используем наружно, мы знаем большое количество разнообразных кремов, которые идут в основном место местно раздражающего, обезболивающего эффекта из таких, из натуральных, если мы говорим именно о различных мазях, о гелях, о кремах натуральных. Здесь что хотелось бы сказать, можно, можно конечно же, и нужно их использовать, особенно для того, чтобы местно снять или если какие-то ушибы, растяжения. Если мы говорим о том, чтобы восстановить, что мы можем использовать для того, чтобы мы снимаем и воспаление, и восстанавливаем, и восстанавливаем нормализуем вен веществ в данных органах. Здесь что, можно, что может служить нам на помощь? Прежде всего, это скипидарные ванны, скипидарные эмульсии. Отличный как раз и место раздражающий эффект и восстанавливают как раз и работу самого хряща. Если мы говорим, мы уже о них разговаривали. У скипидарных эмульсиях они делятся на белую и желтую. Можно их использовать как раз для ванн, для того, чтобы снимать, снимать и для того, чтобы обезболивать и восстанавливать. Если мы говорим о том, что ванная может кому-то не совсем, или неудобно, или нет возможности применять, эти же и скипидарные эмульсии можно разводить на небольшое количество воды и использовать в качестве, компрессов, в качестве примочек наружно. И из такого варианта, который заслуживает того, чтобы о нем сказали, это тоже скипидарная эмульсия, которая называется живица, она основана на, той же, на том же скипофите, белом и желтом, плюс еще с добавлением именно противовоспалительных трав, которые способствуют именно восстановлению и снятию вот этого воспаления. Можно использовать, если мы говорим о скипофите, те, можно использовать просто наливать на руку и уже смазывать пробле проблемные места. Так, в идеале, конечно же, использовать лучше всего компрессы. Если мы говорим о компрессах, тогда нужно замотать сверху пищевой пленочкой, лучше взять, конечно, какую-то хлопчатобумажную салфе... салфетку, смочить ее, сверх... покласть на сустав. Желательно, чтобы это было немного тепленький этот раствор, тогда он просто у вас будет проходить лучше, лучше будет эффект. Mm -hmm. Обязательно пищевой пленкой сверху теплым полотенечком закутать шерстяным платочком. я думаю, те, кто страдают с заболеванием суставов, mm -hmm. у них все такие дежурные, дежурные наборы, свои таких, наборы тряпочек. тряпочек есть всегда. Из интересных еще препаратов, которые мы используем для, для наружного применения, это наш полтавский замечательный бишафит. Это комплекс, который мы можем использовать и для ванн. Также его использовать можно как раз для местного обезболивания. Мы знаем очень многие, кто ездит в санаториях, всегда предлагают и ванны бешефитные, для восстановления как раз и психоэмоционального состояния, для восстановления и сердечно-сосудистой системы подходит. Плюс еще именно для восстановления. Для работы mm -hmm. как раз суставного это спасатель довольно таки большой плюс еще ко всему, если мы говорим по отношению к тем же скипофитом, он имеет такой более приятный запах менее выраженный. Если говорить о том же бишофиите при различных суставных проблемах и артрозы и артриты и остеохондрозы и радикулиты или использовать в качестве ван или использовать в качестве уже непосредственно вот компрессов наружно. Если поговорить немного о травах, которые мы знаем идут и противовоспалительные, плюс для выведения солей, потому что, к сожалению, проблема mm -hmm. в основном именно в том, что большое количество скапливается у нас, мы уже говорили не раз в любых очистительных программах что вначале, опять-таки, если мы чистим, восстанавливаем суставы, вначале мы всегда подготавливаем наш желудочно-кишечный тракт, обязательно делаем вначале очистку кишечника, потом все наши суставные проблемы будет, будут намного проще решать. И трав, которые мы знаем, которые чаще всего используем, и отличные результаты. Это прежде всего на сабельнике болотном, который еще называют наш российский женьшень комплекс сабельник с большим количеством показаний для суставов. Это, наверное, один из самых таких первых всеми знанных препарат. Он бывает или в виде травы, в виде корней. Обычно используется верхняя наземная часть листьями, используется для чая. Нижняя часть, уже корень, используется обычно, готовится или в домашних условиях настойку. Настойка всегда получается намного дешевле и доступнее. Настойкой можно точно так же использовать как вовнутрь, так и наружно мы используем. Или есть варианты сабельника, когда он уже готовый в таблетированном виде. Очень часто у нас берут... И таблетированный вид, и вид травы, пока делается настойка, она настаивается около 21 дня. В этот момент успевают как раз пропить таблетированные формы. А что еще можно делать сабельником, как мы можем его использовать? Есть великое количество различных растираний, различных мазей, кремов на основе сабельника. Можно точно так же приготовить домашнее растирание на сабельнике или настойкой. Если настойка не нравится, и отличный результат на сабельнике взять корни и настоять на масле сделать такую домашнюю концентрированную очень удачно мазь, ее сделать можно или на подсолнечном на подсолнечном масле оливковое наверное сейчас такое более будет дороговатое или еще самый идеальный вариант конечно же сделать на кунжутном масле вообще кунжутное масло если мы коснемся юридической медицины да индийской восстанавливающей такой народной как раз используется для Наружные, наружные средства в основном, или даже просто смазывать кожу, суставы, всегда советуют, вот аюрведическая медицина, практически все у них такие сборы, они все на масле, на основаны на масле кунжута. Можно точно так же себе в домашних условиях приготовить, и вот такую домашнюю мазь, заготовку сделать, ее где-то нужно настаивать в течение недели в среднем, потом процедить и потихонечку использовать. Можно также туда еще для раздражения Такого местного действия э, настоять заодно кинуть красный перчик или настойку аптечную уже стручкового перца добавить несколько капель же и попробовать, как вам будет дозировку подобрать, какая будет для вас непосредственно для вашей кожи, чтобы она не сильно пекла, не было сильного дискомфорта. Из таких наших трав, нашего региона, которые мы все используем для восстановления работы как раз суставной системы, это, конечно же, лопух. У нас лопуха много, он всегда такой весенний, красивый. Если мы говорим о лопухе, можно использовать как и травой, используется точно так же. Или верхняя часть в качестве чая, или уже mm -hmm. корень, корневища используются для того, чтобы делать или настойки, или или какие-то препараты, которые готовятся из корней. Есть вот лопух просто в таблетированном виде, есть... Замечательный комплекс Бурдук С. Здесь лопух идет в экстрагированном виде. Плюс еще добавлена брусника и витамин С для максимального эффекта. То есть это будет еще по, скажем так, по принципу и противовоспалительного, и такого природного антибиотика. Плюс все, что мы пьем солигонное, все наши так, препараты, которые мы пьем солигонные, достаточно большая нагрузка идет именно на почки. И за счет того, что вот в препарате Бурдок С лопух и плюс добавлена брусника, брусника как раз и способствует плавному выведению этих солей, чтобы они у нас не, не скапливались просто mm -hmm. в других органах, есть форма жидкая экстракт сабельника есть и отдельно, есть вот комплекс который встречается вместе сабельник плюс лопух, это формула без сахара, без спирта буквально несколько капелек на полстакана воды несколько раз в день, там есть схемы определенные, я не думаю, что нужно на них останавливаться, можно их пропивать отличный как раз и противовоспалительный эффект и плюс еще солигонный эффект из таких трав, которые из растений, которые произрастают в нашем регионе, которые много, но возможно тоже для некоторых будет открытием, это корень подсолнечника, которого очень много мы видим и отличные результаты как раз солигонные на корне подсолнечника, при том он заваривается, корень очень интересно. Вот упаковка здесь получается как раз около стакана и выходит, заваривается на 3 литра воды, потом мы эту воду в течение трех дней держим в холодильнике, пропиваем, отвар, который у нас остался, заваривается в следующий раз, то есть четвертый, пятый, шестой день, так делается три раза, то есть три раза по три литра пьем, буквально 9 дней, вот эти, которые mm -hmm. мы пропи пропиваем корень подсолнечника, и у нас кто из наших клиентов пропивал, говорит, мы не ожидали такого эффекта буквально уже на, вот по окончании первого курса первого трехлитрового uh -huh. бутля Феномена, феноменальные просто результаты расслабляются, но здесь нужно сказать, что кроме того, что мы в течение дня мы выпиваем этот литр, обязательно соблюдать питьевой режим, побольше употреблять, и, конечно же, чистой, хорошей, очищенной воды, для того, чтобы мы это все способствовали выведению из организма и способствовали как раз тому, что не было лишней нагрузки на почки. Здесь нужно всегда тоже это учитывать из интересных противовоспалительными свойствами что еще обладает, что наверное должно быть все-таки в, в, в каждом хозяйстве скажем так это аппликаторы лепко металлоигольчатые, этот непосредственно валик он э, очень удобно его катать по телу как раз в проблемных местах, в проблемных составах этот валик непосредственно он не особо большой, он называется косметический. Как раз для тех, кто заботится о своей не только суставах, но о своей красоте, о своей коже. Можно использовать его также для лица. Вот таким образом. Ну, э, важно сказать еще, что сейчас это, к сожалению, в Украине практически редкость, но будем надеяться, что. Да, ну, что все нормализуется. Да, оно, что все нормализуется. С товарами, с, с продажей, потому что, к сожалению. С производством именно вот, э, вот этих замечательных штук. Аппликаторы ляпко есть не только вот такие косметические, есть аппликаторы, на которых. И пластинами, и с, да. Пластинами, да, и спинку, и ноги можно вечером смотреть, телевизор поставить ноги. То есть с телечками тоже стелечки, замечательные. Да. Стелечки вот еще, еще пока что пока что штука. И это замечательный подарок, и такой подарок вечный. Он состоит из угу. пяти видов металла, каждый из этих металлов имеет определенную свою валентность. И аппликаторы Ляпко действуют по принципу микроэлектрофореза. Для тех, кому некогда ходить как раз даже в нашу водолечебницу или проходить другие какие-то процедуры, это такой домашний лекарь, который, наверное, должен угу. быть в каждой да. семье. Главное не забывать им пользоваться. пользоваться. А противопоказания есть? кроме, наверное, даже индивидуальной непереносимости может каких-то металлов, которые есть, потому что противопоказаний быть не может, начиная и от маленьких деток им катают, единственное, что легонечко или может через простынь для того, чтобы расслабить и нервные окончания и успокоить, и заканчивая возрастом уже более, более преклонным то есть противопоказаний у него нет абсолютно никаким. Даже беременным для снятия интоксикации у них есть замечательные книж, книги, такие каталоги с очень подробными схемами, где по какому заболеванию нужно использовать, какие акупунктурные точки или какие зоны нужно непосредственно обрабатывать. И единственное, что здесь нужно учитывать по времени, то есть кому когда нужно, потому что если при пониженном давлении, то на пластиночках где-то в среднем 10-15 минут нужно лежать, если повышенное, можно лежать более длительно. То есть это нужно всегда эти тонкости можно всегда подойти или к нам проконсультироваться или вот чтобы эта книга была всегда под рукой, можно было всегда к ней за консультацией обратиться. Угу. Поэтому в этом отношении. И хотелось бы немного поговорить о хондропротекторах. Это то, что восстанавливает нашу суставную и хрящевую ткань. Здесь на первую, прежде всего на первое место выходят именно наши хондропротекторы. Это глюкозамин и хондроэтин. Глюкозамин часто используется и в натуральных, и в составе аптечных препаратов. Он иногда бывает моно, иногда глюкозамин сочетается вместе с хондроитином. Мы всегда стараемся и людям предложить, и посоветовать именно, чтобы эти препараты были вместе, как раз чтобы был и хондроитин, и глюкозамин вместе, потому что глюкозамин, он быстродействующее, скажем так, вещество хондроитин. Обычно это вытяжка из крупного рогатого скота, скота идет для восстановления работы суставов, хрящей, и она более длительная. Я с собой вот захватила комплекс Joint Flex. Здесь интересен комплекс чем? Кроме хондроэтина и глюкозамина, здесь входят травы, которые плюс ко всему являются противовоспалительными и обезболивающими для костно-суставной системы. Что здесь в комплекс входит? Входит еще плюс босфелия. Босфелия как будто нам не особо знакомая трава, но мы все знаем, когда бываем в церквях, в церквях всегда пахнет ладаном. Ладан как раз и делается из Листья, вытяжка как раз идет в mm -hmm. поэтому используется она и как противовоспалительная, и как обезболивающая в данном случае. Плюс еще здесь входит состав экстракт юки. Юка также обладает противовоспалительными именно свойствами, и она по свойствам по своему составу похожа на такие препараты, которые колят гормональные, которые mm -hmm. колят при заболеваниях как раз костно-суставной системы в юге как раз они содержатся из того что у многих есть дома что мы можем пить для того чтобы местно обезболить как раз и включить в рацион обязательно нужно включить в рацион имбирь Имбирь обладает, знаем мы тоже, очень большими свойствами и свойство как раз для восстановления работы костно-суставной системы. Имбирь должен быть, если есть проблемы с суставами, mm. должен быть обязательно на столе да, вкуснее, или да. чай имбирный или добавлять в различные блюда, и даже вот в кофе получается намного ароматнее, вкуснее или просто небольшое количество можно имбирь настоять мелкими кусочками его порезать. Есть даже рецепт такой, он используется, правда, не в костно-суставной системе, а в системе в основном для очищения, для нормализации обмена веществ для похудения. Настаивается, берется имбирь, берется огурец тоненькими кусочками, все это нарезается, добавляется мята и заливается литром воды ставится в холодильник это такой напиток э соси называется это очень известный э американский диетолог э она разработчик вот этого метода и потом в течение дня вот эту водичку как раз она идет и для нормализации обменных процессов и для нормализации для выведения э, различных как раз солей вот этот рецепт подходит не знаю конечно наверное нужно в этом рецепте дождаться когда будут хорошие грунтовые огурцы, огурцы да. потому что с этих, которые сейчас тепличные, наверное, смысла смысла нет денег сейчас только выбросить, потому что больше, к сожалению, каких-то вредных веществ будет, поэтому можно использовать обязательно из кремов таких обладающих и местных обезболивающих и более восстанавливающих. Комплекс Genflex актив один из самых наших люб любимых кремов, входит здесь большое количество и эфирных масел, и, которые обладают противовоспалительными свойствами. И крем у нас сейчас номер один, как раз в весенний восстанавливающий период. период. Если, конечно, вот сейчас что-то случилось и нужно делать Резко скорая схватил помощь. радикулит как скорая помощь, нужно не забывать, мы уже рассматривали очень много различных гелей, в данном случае это joint, joint gel называется, joint flex вообще переводится как гибкие суставы, поэтому вот эти mm -hmm. все препараты вот основаны на переводе, именно они такие и называются joint gel, joint flex, то есть для того, чтобы ваши суставы были полноценно работоспособные, гибкие, и вы получали... Удовольствие от каждого движения, а не какие-то дискомфортные ощущения. В гелевой форме действует он очень быстро: именно восстанавливающий, обезболивающий, скорая помощь. Одним, одним словом или двумя все сказано. То есть скорая помощь для восстановления. Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Дякую за ті підказки, які ви сьогодні зробили за розповідь про препарати, про трави, які всі поруч з нами. Ми більше з них знаємо, але чомусь ставимось до них як до цього такого звичайного і навряд чи настільки корисного на. Наскільки вони є корисними насправді? Отже, дякую ще раз до зустрічі. Здоров'я в нашій студії. Я дякую і вам за те, що ви разом з нами. Піклуйтеся про своє здоров'я, відчувайте радість від кожного руху і кожного дня. Хай щастить. У ефірі Побачимось.